Огонь!
Сюнин, разведай местность. Нужно быть осторожнее.
Отправляемся на уловки! Yeah!
слава. Так давно уж я в пути. С ума бы только не сойти. Так давно уж я в пути. Долго ли еще идти? Где мне славу обрести? Долго ли еще идти? С ума? Тебя бесшумней не найти. Ты Скальд? Не слыхал я, чтобы стихи так выкрикивали. Скальд? О, нет, вовсе нет. Я давно уже странствую в поисках славы, но теперь потерялся сам. Ты хочешь добыть себе славу здесь, в этой вот глуши? Я седьмой сын седьмого сына. Родные ждут, что я прославлю нашу семью, но все уже давно сделали до меня. Все великие победы и великие смерти достались моим братьям и дядьям. А что осталось мне? Даже боги молчат, но я встретил тебя. Так ты хочешь великой победы или смерти? Нет, я хочу жить. И одолеть тебя я уж точно не смогу. Это так. Ну, может, ты укажешь мне путь к победе? По тебе сразу видно, что воин ты никудышный. Ты сам это понимаешь. Ни к чему отрицать. Может, помочь тебе добыть славу на охоте? Найти зверя тебе по плечу? Да, может получиться. Я немного присочиню, преувеличу. Скальды все время так делают. Ты теперь все же скальд? Жди здесь, не уходи. Второй попытки не будет. Я буду здесь. Клянусь честью. Не забудь, я жду зверя!
Не забудь, я жду зверя! Энти не айри, мимню. Нужно быть осторожнее.
помощь! Я ранен! Жалким предкам! Надо быть начеку. Thank you.
Что ты видишь, Сюнин? Что тебе здесь нужно, дитя? Мне? А, прошу прощения. Ты не дитя, просто безмозглый замухрышка. Мы что, где-то встречались? Эй, ты, непотребный кусок киселя. Тебя восхищать должна удаль моя. Как ты смеешь бронить меня? Это же флютинг. Я ни на что не соглашался. Ладно, будешь состязаться со мной? Буду. Вот мой заклад. Я жду. Приступай первым. Людям трепет внушает всем сила моя. Да, вот только ума не найду в тебе я. Я прекрасен лицом и стройна моя стать. Да тобой лишь детей, да и коты пугать. О, какой ум! Валяй еще! Признавай, в остроумии равных мне нет. Да, такой мне еще не встречался, поэт. Грубо, но я в восторге. Чудесно! Мало нынче стало достойных противников. Ты заслужил все до монетки. А я заучу кое-что из твоей брани. Всегда к твоим услугам.